Платежи через интернет. <laughs> это больная тема. Почему? Топ-10 украинских электронных магазинов. Я, во-первых, не могу назвать эти магазины электронными магазинами, потому что это электронные витрины. Да, оплата наличкой именно курьер так. приходит. Абсолютно. У меня было за последнее время несколько дискуссий с коллегами из Интернет-ассоциации Украины. Крупными с владельцами крупных сетей на разных конференциях. Значит, по факту ситуация выглядит так: электронная витрина предлагает три типа цены: цена наличными. Цена наличными плюс 5-7%, если вы платите без налом через банковский счет или с использованием платежного инструмента на частного предпринимателя на упрощенной системе. И э, цена наличными плюс НДС если вы платите на, на юрлиционно-стандартной системе налогообложения. Причем если сейчас пройтись по центру Киева например по улице Красноармейской то есть э, представительство в интернет-магазинов, где прямо Физической торговле вам скажут, если вы будете платить наличными, цена одна, а если карточкой, то цена на 20% дороже. Ну да, так и билеты, например, мы какие-то выкупаем Авиа или что-то еще. Значит, что мы имеем по факту? Авиа. То есть лучше надо это сделать, нежели карточкой заплатить, понимаешь? То есть по факту мы имеем ситуацию. Интернет-торговец торгует контрабандой или товаром, который в серую попал на территорию страны, не платит никаких налогов, никем не контролируется. И при этом, когда банковская индустрия через правительство пытается эту ситуацию изменить, опять же, вот со ссылкой на закон, на изменение в законе 2012 года, что каждый субъект должен обеспечить прием без в виде платежных карт. Нам говорят, нет, у них нет кассовых аппаратов, а у них нет кассовых аппаратов, потому что по закону для электронной коммерции вообще не предусмотрено кассовые аппараты. Это действительно так. Это так? Да. Это действительно так. Но именно поэтому в том виде, в котором мы сейчас наблюдаем так называемую электронную коммерцию, она в Украине сложилась. Да, то это странно для меня, но ну, действительно. Когда я покупаю что-то в Польше, то мне всегда получаю вот, вот эту бумажку с кассового аппарата. А в Украине об... нет. Он обязан это сделать, потому что... Потому что обязан. Я бы был сотрудником налоговой и бы купил у него что-то. Я бы этой бумажки там не нашел. Он же завтра бы пошел в тюрьму. Но... Вот. А в Украине он никуда не идет, он продолжает бизнес. А ага, это министерство налогов это не занимается? <къем> это же налоги. Значит, в 2012 году вот тому самому одному из руководителей Министерства налоговых сборов мы написали письмо. Вот сейчас в процессе революции стало понятно, к каким схемам он был причастен. Я перечитывал то наше письмо и понимал, что мы очень... С большой надеждой значит, писали, но не понимали, что люди с той стороны заинтересованы совершенно в другом. Мы, конечно, предполагаем, что новое правительство будет вести себя совершенно по-другому, но поменять только руководство министерств или кабинета министров, это, к сожалению, пока ничего не значит. Это достаточно системная и долгая работа, чтобы от верха... Исполнительной власти до исполнителей дошло, что сейчас неформально предлагают что-то поменять, а предлагают кардинально все изменить. И подходы, и отношения, и оценки. Одним словом, да, мы тоже предполагали, что Министерство налоговых сборов заинтересовано во всех схемах легализации, вывода бизнеса из серой или с черной зоны в белую, но пока, к сожалению, это не, не так. И значит, последний кусочек еще, который остался, текущий счет. Вы же не зря сказали, что текущий счет это базовый платежный продукт, который должен быть у физического лица. Значит, в Украине перевести деньги, если это не, не гривна, не гривновый счет, а валютный счет, в рамках Украинской банковской системы невозможно. То есть вы из банка А в банк Б валюту будете перечислять через курс счета в Америке. Это выпускница. Ну не совсем. Нет, это так и есть. А. Ну, может быть, и в между странами Европа Союза это лучше. Но если у меня, например, есть. А у меня это есть. У меня есть и, и еще два франка швейцарских, и в долларах, и когда я пересчитаю между своими двумя счетами в курсах, это. Это валюты. Uh -huh. Я понимаю, как это аппарация. И это действительно идет через эти куршата в США и в Швейцарии. Хорошо. Сколько времени это занимает? Ну, три дня. Ну, окей. Может быть, это не самый важный вопрос для сегодняшнего этапа развития украинской банковской системы. Но тем не менее, купить безналичную валюту с вашего текущего счета для вас не будет проблемой. Из, э, за золотое купить а, ну, да, за купить евро да у меня нет никаких проблем с валюта там тауется без никаких ограничений вот э, в Украине проще снять наличные Я знаю, да. купить в кассе евро да. и внести их на евро выше, Конечно, и это да. будет быстрее это будет сразу а так 2-3 дня на в, кушать, в, в дня. лучшем случае да да да, да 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 и вот это тоже Существенный вопрос, да. который. И, ну, это касается очень да. сильно предпринимателей. Потому что, окей, допустим, там физнеца, они уже без знал, не так сильно нужен. Ну, допустим, нужно, но не так сильно, как бизнесменам, которые занимаются торговлей за границей. А вот тут я с вами не соглашусь. Значит, это хороший мог бы быть банковский продукт, потому что большое количество украинцев ездят в Европу угу. по бизнесу или отдыхать. Значит, и э, никогда не, не понятно, что тебе выгоднее. Платить платежной картой с гривного счета mm -hmm. или платить платежной картой с еврового счета. Mm -hmm. Во втором mm -hmm. случае mm -hmm. ты один раз провел конвертацию по понятному тебе курсу, а во втором случае, особенно если курс меняется, у тебя могут быть нюансы и сюрпризы. Поэтому э, с точки зрения банковского бизнеса это мог, мог бы быть хороший сегмент и больш, достаточно большое количество клиентов могло бы такой услугой заинтересоваться. Без безналичной конвертации валют и зачисления. Да, но что вы говорите, я даже использую. Вот, может быть, я вам расскажу, как я, если мне доехать за границу, я, у меня есть, конечно, кошелек в евро, я могу свою платежную карточку привязать к своему счету в евро. у меня она привязана к золоту. Угу. Перед поездком я захожу в интернет-банкинг и to karteczka przebiera się tu wiebra, ja chyba nie można mogł zdiwać konwertację złoty wiebra, to u mnie po kursu banka, trzydzieści zajmuję, nieznać, toże trzydzieści centym na wiebru, i ja z, jedu za granicę i ja znamy, że mój karteczka eurodyj szczeot, ja mogł bez eh, konwertację, mm -hmm. i spłodziwać te pieniądze, da, teraz to jest też niebędstwo, i to, że do mnie utwierdzyło, utwierdzyło, zdejstwo, to, że dla banku utwierdzać takie operacje z zanaczeniem, to bardzo trudna rzecz. Банк зарабатывает. Я же меняю не по курсе рыночного, а там есть какие-то... Я, а, я вам да. больше скажу. Некоторые банки э, ну, фактически находят на грани схемы э, тот же самый крупный украинский банк. У него такого рода операции через ЛикПей и через другие его интернет-сервисы доступны. Угу. Но он фактически... Э, Делает вид, что валютного законодательства в Украине не существует. Очень немногие банки в Украине могут себе это позволить. Именно поэтому вот в тех документах, которые мы... Это, это, это Да. да. Фактически отправлять э, любой платеж по усложненной по, по, по той же процедуре, которая свойственна плат, э, покупке валюты для юрлица, отправлять любые платеж, э, mm -hmm. любые операции физлиц. Так если это платеж за границу, да, mm -hmm. вы, вы, вы имеете в виду, что конвертация валюты подразумевает в себе тоже какой-то там платеж за границу, как раз эти деньги выходят из вас, возвращаются сразу mm -hmm. то же самое. Mm -hmm. вариантов для чего будет использована валюта масса, но а, процедура покупки фактически будет идти как будто бы вы собираетесь купить валюту и, и отправить ее за границу. А, нет, нет. Я помню. И они должны тогда понимать документы, с подписей, за какие услуги платеж будет. То есть фактически для физических лиц нет отличия покупки валюты для юрлица и для физлица. И, соответственно, тот же, те же усложненные процедуры, которые иногда нужны для того, чтобы контролировать уход валюты со счет юрлиц, со счетов юрлиц, относятся к физлицам. Так, о чем еще не сказал? А, в торговой сети в обычной сказал. Да, собственно, наверное. Это вот те основные те основные направления, которые нужно решать. Александр, было бы просто интересно про директорию немножко больше узнать, какие-то у вас, может быть, есть наработки, каким образом вы уже это пытались с банком оговаривать. А Как-то можно на это взглянуть? Да, два с половиной года назад, наверное, даже уже три, мы даже с теми специалистами, которые практически обеспечивают функционирование системы электронных платежей Национального банка, даже подготовили проект документа. Uh -huh. Uh -huh. Но потом уткнулись вот в эту вот ситуацию, когда необходимость изменений в документах более высокого порядка, то есть в законах. Uh -huh. Ну и плюс. Предыдущие руководство Национального банка, те люди, которые курировали платежный банк, uh -huh. они сказали, что этот вопрос не такой важный. Для них в тот момент был uh -huh. гораздо более важным вопрос национальной системы массовых электронных платежей, uh -huh. платежной системы, которая принадлежит Национальному банку. Я не знаю, вам эта тема хоть как-то знакома. Ну, ну, Важна что она для а что вас? Важно? Окей, тогда я, я не буду углубляться, там есть некоторые нюансы противоречия между... Эм... Хотя нет, она для вас важна.